Это пиздец. Я пока снимала видео рабочее, такая стою, не подозреваю, налево смотрю, у меня тут горшок стоит пустой из-под цветка. Цветок стоял здесь. Цветок тут. Салага. Тебе не стыдно? Нет. Я, честно говоря, даже не знаю, справится ли мой пылесос с этим, но сейчас попробуем. Я, в общем, уже убралась. Цветок пересадила тоже. Вот он мой красавчик. Надеюсь, я его спасла. И ты посмотри, какие полы чистые просто. Я даже, не ожидала, если честно. Я теперь такой же пылесос маме куплю.